Справляє осень от росины, им жила осень, а ты не бойся, любы сыне, зимы не бойся. Стоят дрыготки и осины, трапечут листьем, справляя осень от росины. И ветер свища относить осень у небесов, собе спогады. Листок обросен из березы, додолу падал, и клин журливый журавлины летел у вырай, а ты не бойся, любы сыне, любови щирой. Сгуляла осень от росины, чакай морозов, ты уже дорослый, любы сыне, еще не поздно, не поздно выправить помылки, и ты не бойся, просить у осени дарует, знай доли просять. У чоловічим грешним льосе завжди быває, справляє осень от росины, а мы чекаем, что нам отпустится колося життєвой мерой, коли в душу приходить осень, ратує вера. Ще нікому не вдалося святеть у вирай, коли в життя приходить осень, ратує вера. Беларусь живе, покуль мы будем жить. Аднойчы Віктора Шніба, яка плавно перейшла до третьей песни апошняй, я написал верш нешта, что наши не придут, ніколи и так далее, такие пессимистичные верши. И у меня написался такой экспромт «Наши, ваши». Что такое Беларусь? Это же Беларусь не только мы, которые живем зараз. Это больше Беларусь, то, что за нами. Конечно, они узгадывали, что Славомир один из первых поэтов белорусских в сучасности, який сидел. Я так сам подумал, а мой дед один за кого сидел? За Беларусь, за свою семью, за свой род. Потому что, коли мы были маленькие, я образно кажу, и он одной головой стал на голову Гитлера, а другой на голову Сталина. Потому что он помеж ног. Дети маленькие бегали. Мой батька, мой дядька, моя тетка. А куда их дети? Так мало того, что тут заходнее Полесье. И другие дети за что сидел? За Беларусь, за веру свою. По 25 голов давали. Тогда не погоды сидели, тогда сидели на всю катушку. Правда, и первые, и другие вернулся, и померли своей смертью, и выховали меня, можно так сказать. Наши ваши. Наши не прийдуть, бо наші вже єсть. Ось і веснова моя, яга мость. Наші одвечно по серцях живуть і шляхом млечним до Бога ідуть. Наші бунтують почутті криві, наші в законі Христової любві. Пам'яті нашої заснуть не дають. Будять нащадків і далі йдуть. Наших не треба чекать, яни єсть. Тут яны з нами тепер. И не гости, с праху повстанут их белые кости, мясом червоным наново обрастуть. Наших не зловишь, и пальцами ртуть. Отродятся наши на Беларуси без гвалту, издеку и без примусу.
Ой, еси белорусский народ, пусти майже погоню поход, эту хамскую владу на подмане и здраде больше николи не будем терпеть. За свободу и волю, за земли нашей долю и за правду готовы на смерть. Наша кровь не водится, уратує землица, придя рушить колеса снежок. Ой, еси белорусский мой люд, кольки ж дека утрываешь ты тут, козлороги на троне, Люциферу в законе, за недбанная правда Христа. Неужо детям покинем того сукина сына? Мы за правду готовы встать. Бел-червоно-белые стяги придадут нам отваги, коли треба поляжем костьми. Устаньте ж у повний свой рост, прийми край перед вечностью хрост. Хай открыются очи поглядеть, что мы хотим, а мы хотим лечиться людьми. Мы дашь Бога, вы внуки, нам не жить под принудой, дай свободу, а жить и возьми. Бел-червоно-белые стяги придадут нам отваги, коли треба поляжем костьми. Як легкий дым, як тонкий пар, растали у небе кучи хмар. О, гладь небес широкая, криштальная, глибокая, моцный гук призыв весны, с твоей почувся вышины. Простор, простор и воля там, але не нам, не нам. Заперты мы, придавлены, и краты нам представлены. Высок, высок паркан стена, нам песня воли не чудна. Не нам весна, не нам простор, нам мур сырый да темный двор. Ходы у меня воли отцветуть, душа не плачь, весну забудь. Як легкий дым, як тонкий пар, растали в небе кучи хмар. О, гладь небес далекая, криштальная, глубокая. Дубль 3. Повторяется дивный обрат, что не маю в природе назову, кажа приходень мне, я твой брат. Як прогнать, як адвадзіць на золу, я сваяцтву сапраўднаму рад, клічу крэўнікаў на пагасціны, ды прыходзіць чужак, я твой брат, і мы жыць у братэрстве павінны. Мы частуемся, хто чым багат, сваякі па крыві і па духу, а над вухамі зноў, я твой брат. І той голас, пачуты 100 крат, не прагнаць, як асеннюю муху. Дзе б ні быў, на гульбе ці сяўбе, я губляюся, прыхадня стрэўшы, ён расказвае мне пра сябе, ён адзіны ўжо стаў і старэйшы, і выкрыквае ўжо як загад, ужо за грудкі ўзяўшы ў зацішку, раз маўляў, ты малодшы мой брат, то і слухаць павінны братішку. За дзіяцкай хітрынкай пагляд, голас ноччу і днём не змаўкае, і спытацца мне хочацца, брат, а імя твоё часам не Каін? Калі ж Каін, вяртайся назад, не усміхайся, прытворнае чэрства. Кінь ашліную сківіцу, брат, і забудься пра наша братэрства.